Здравствуйте! Представляем вашему вниманию светящийся LED-будильник с доской для записи. Компактные электронные часы всегда точно покажут не только время, а также температуру, дату. Можно устанавливать таймер и настраивать одновременно несколько будильников. Благодаря подсветке часы эффектно смотрятся в любом затемненном месте. Также в комплект входит маркер для записей. Этот и еще много других товаров вы сможете найти на нашем сайте robinstore.ru.